Представьте такую картину. Ночь, я ставлю в отеле стул, подставляю его к окну, открываю окно, с другой стороны ставлю лестницу, стремянку. И все это я делаю для того, чтобы вызвать Стражей Галактики. Но сначала как все начиналось. Итак, пятница, время уже часов 11 вечера, ближе к 12. На рецепцию начинают спускаться гости, один за другим, и говорят: у вас слишком шумно, мы не можем спать. Окна некоторых наших номеров выходят во двор. Двор типа колодец, и там тихо. И обычно люди, те, которые хотят нормально выспаться, без шума с дороги, они просят именно на ту сторону. Номера с выходом во двор. И вот какая-то компания решила там что-то отметить. Песни попеть, покричать, выпить. Знаете, я даже не буду углубляться, какой национальности это были люди, назовем это просто интернациональной такой компанией. А на улице жарко, люди хотят спать, допустим, с открытым окном, не хотят, чтобы кондиционер всю ночь там шумел, работал. А окна, получается, не открыть. Открываешь окно, а там шум с улицы. Причем звук отражается от стен, потому что двор закрытый. И из-за такой конструкции, даже если закрыть окно, все равно шумно. Если у тебя чуткий сон, то ты будешь это, конечно, все слышать. И самое неприятное то, что, в принципе, это не проблема отеля. Это не гости шумят. Это шумят люди из соседних домов. И они теоретически имеют право выйти на улицу жарко, пожарить что-то, выпить, пообщаться. И получается, что ты вроде ни при чем, а отвечать приходится тебе. И что-то делать нужно. Я пошел, сделал им замечание один раз. Вроде как отреагировали. Праздник в самом разгаре, и потом, видимо, это забылось. Сказал еще раз. Но так они, в общем, и не успокоились. Как сидели, шумели, на какой-то момент притихли, потом дальше все то же самое, все возвращалось. Гость подходит снова и снова, говорит: у меня завтра с утра самолет, мне надо улетать, я хотел выспаться, сделайте что-нибудь. Дали ему беруши, но это тоже не спасло ситуацию. В общем, в результате гость уезжает, нам потом прилетает плохой отзыв. И самое неприятное, что этот гость специально выбирал тихий номер, не на улицу, а именно во двор. Плюс у него самолет, он хотел выспаться. Получается, что он несколько часов ходил и окно закрывал, и сон у него чуткий, не выспавшись, злой, уехал. Кто виноват в этой ситуации? То есть человек сделал все правильно, а получил именно то, от чего убегал. Я как-то одного из этой компании встретил на улице, ну и задал ему вопрос: я же вас просил, зачем это было делать? Время уже было позднее, надо успокоиться. Он головой помотал, плечи повтягивал, типа, так вот, вот так вот. Я говорю: в следующий раз я буду обращаться к Стражам Галактики. Проходит где-то 2 недели, и снова та же картина. Были там особо горластые, времени им вечно не хватало, любили собираться вечером, где-то до часу, до 2 ночи. В этот раз уже не делаю никакие предупреждения этой компании, просто звоню Стражам Галактики, говорю: приезжайте, ситуация такая, шумят, уже поздно, гости недовольны, приезжайте, разбирайтесь. Наводите, так сказать, порядок. И они приезжают, ходят вокруг дома, не попадают в дом и уезжают. Я звоню, говорю: а как же так-то? Говорят: а мы не можем попасть в дом. Я говорю: а позвонить? А мы не можем звонить кому угодно. Тогда на нас напишут заявление, что мы мешаем спать. Вы только вдумайтесь в эту конструкцию. На Страже Галактики могут написать жильцы за то, что они приезжают, утихомирить этих же жильцов. То есть они боятся потревожить тех, кто может в этот поздний час спать. А то, что остальные люди не спят и просят их помочь, тут закон почему-то бессилен. Хотя закон должен быть на стороне, наоборот, нормальных людей, которые хотят отдыхать ночью. В общем, оказывается, они приехали, походили, что-то там посмотрели, никто в парадную в эту не заходит, и уехали, ничего не сделав. И вот после этого случая я подумал, что в следующий раз, если я их буду вызывать, а вызывать я их буду, потому что, они не угомонятся, они так и будут там праздновать, что-то отмечать периодически. А в этот раз они разошлись, кстати, где-то к часу, к 1:30 ночи. Я подумал, что нужно тогда для Стражи Галактики создать инфраструктуру, чтобы у них не было никакой отговорки уже уехать, что они куда-то там не попали. Но проблема была в том, что попасть в этот внутренний двор, если никто не откроет дверь снаружи, нельзя. А у меня как раз окна выходили на первом этаже именно в этот двор, но проблема была в том, что этот двор делился еще на 2 части. И мое окно выходило, если через него вылезти, наружу во двор, а там получался еще такой глухой забор. Не забор из сетки, а именно глухой забор, такой метра где-то под 2. И вот я готовлю им эту инфраструктуру. Когда очередной раз соседи опять стали буянить, я подставляю к окну стул, чтобы они могли вылезти в окно. С другой стороны ставлю еще один стул, чтобы они на него спустились, и лестницу типа стремянка к забору, чтобы они могли на эту лестницу подняться и попросить там документы, как-то уже общаться, как на подиуме. Условно говоря, там у них открывался целый вид на эту всю компанию. И вот очередной раз я их вызываю, они приезжают и говорят, что мы, если не попадем в дом, то ничего опять не произойдет. Я говорю: нет. Я говорю: в этот раз есть супер вариант, все уже продумано, пойдемте со мной. Подходим к окну, там стоит уже стул, я открываю это окно, там другой стул,
стул, все показываю, все рассказываю. Они так посмотрели на это, на все, что, мол, негоже стражам галактики тут через окна вылезать. И говорят, мы пойдем попробуем сначала нормальным способом. Я говорю, ну, если не получится, обязательно приходите сюда и воспользуйтесь альтернативным вариантом, который на 100% сработает. В этот раз я уже решил от них не отставать, думаю, я доведу это дело до конца. Все, и они пошли пробовать заходить через парадный вход. И знаете, что самое интересное? У них, конечно же, это все получилось. Они поговорили с этой компанией, потому что все стихло, потом зашли в отель, отчитались, что у них получилось сюда попасть, сказали, что да, мы не будем, они что-то там якобы отмечали. И самое интересное, что после этого случая действительно было довольно-таки долго тихо. И то есть получается, что мое изобретение, которое я соорудил, вся эта моя логистика, она сработала, но сработала немного по-другому. Им просто было лень пользоваться, вылезать в окно, они посчитали это ниже, там, не знаю, своего достоинства и решили реализовать нормальный способ. Ничего им не помешало. Не позвонить звонок ночью, но они мне тогда сказали, что якобы кто-то открыл дверь и их туда впустил. Они типа с кем-то зашли. Не знаю, насколько это правда, возможно. Ну и знаете, интересный такой момент, что, наверное, можно было бы никак на это не реагировать, потому что, ну, шумят и шумят. Что я могу с этим сделать? Это же не от меня зависит, это другие люди в других домах. Но с проблемой гости идут именно к тебе. И, возможно, у меня внутренняя черта характера что-то идеализировать. Поэтому я стараюсь всегда работать на опережение. Лучше я просто избавлюсь от этой проблемы, но тем более после уже 2 таких случаев, чем потом ко мне будут приходить люди, а еще хуже, они будут уезжать недовольные, выбирая тихие номера, и писать негативные отзывы. А у вас были такие истории, когда что-то вас прям триггерило, а потом каким-то образом это решалось? Или, может быть, вы управляете или управляли отелем и можете рассказать какие-то истории похожие? Было бы интересно почитать, потому что отельный бизнес на самом деле это такой живой механизм, там постоянно что-то происходит, и историй просто полно. А на этом канале я разбираю бизнес изнутри, на примерах собственных историй, так что если откликается, подписывайтесь. До встречи!